people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. And I've been there before, but that life's so full of the superficial. Some people want it all, but I do. Well, I think it all. Feeling you, baby. Find God, you, baby. Some people want dirty rings. Some just want everything, but everything means nothing. Finding God, you. The world on a silver platter, in a world, what it could it be, with no one to share, with no one who truly cares for me. Some people want it all, but I don't want to think it all. Белая в тоске кружит у пенистой воды. Я только там, где звук дрожит у губ желанной пристани, и где глаза твои стрижи, и где глаза твои стрижи скользят по небу. Где дым волос не затуманит белый день, где сосны от янтарных слез, где сосны от янтарных слез утрет заботливый олень. Я только там,
где ты порой на дверь глядишь с надеждою, и как ребенок с детворой, и как ребенок с детворой, ты лепишь бабу снежную. Там нет меня, где пароход в ночи надрывно прогудел, где понимает небосвод, где понимает небосвод, что без тебя отсиротел. Я только там, где нет меня, вокруг тебя невидимый. Ты знаешь, без тебя ни дня, ты знаешь, без тебя ни дня жить нельзя мне, видимо. То, что мы сейчас видели, это называется, наверное, я могу ошибаться, мне кажется, это называется большим искусством. И пока со мной согласится или не согласится их наставник, я прошу дать итог тому, что вы слышали, Диму Билана. Для меня это, может быть, даже вообще не контекст этого мероприятия, потому что это два откровения. Вы действительно потрясающие оба, сумасшедшие, колдуны просто. Но моя солидарность все равно с Артемом. Достаточно нам этого. Спасибо, Пелагея. Сегодня, Артем, ты меня очень удивил. Меня удивило, это было, и мне кажется, в том числе благодаря тому, что ты сейчас находишься в очень сложной ситуации. Но ты из нее сейчас в музыке вышел с таким достоинством, и я никогда не думала, что ты сможешь так доносить песню. Но я не могу так, да, нельзя говорить, что я за Севару, да. Александр Борисович Градский. Вы огромный артист, Севару, огромный. И при этом мне совершенно все равно, мне уже все равно, какие у вас голосовые данные, какую вы ноту взяли, какую там взяли не так, как хотели, или не так, как мне хочется. Вы потрясающий артист, и, конечно, я за вас всей душой. Спасибо. Свое решение и имя претендента на звание «Лучший голос страны» нам объявит наставник Леонид Агутин. Вы оба ошибались. Артем, на тебя очень злой. Я тебе говорил много раз, что твои возможности очень широки. И очень тебя просил спеть точно. Севара немножко наковырял там в первом-втором куплете тоже. Но, конечно, когда ты выходишь на ту самую эмоцию, ради которой ты до этого готовила все это, конечно, тут просто можно преклонить колено. Это, конечно, по-русски выигрышнее, когда ты поешь конкретные слова о том, что жить без тебя не смогла бы, наверное, видимо. Конечно, это помогает тебе попасть в сердце людям. Я слышал до этого, как Артем поет по-русски, мне это не понравилось. Он, может быть, и вообще не может этого делать, а может только петь какие-то вот такие нью-йоркский стайл и делать вот эти мелизмы. Но мне очень хочется доказать, что это возможно. И я оставляю Артема. Севар, спасибо тебе большое. Ты самая-самая лучшая из всех, с кем мне доводилось петь. Спасибо. Я тебя люблю, Тёма. Я рада, что я тут побывала, и я верю, что голос волшебен, и что победит
сильнейший, я в это верю. Леди и джентльмены, Севара.